Каждый танец начинается задолго до выхода на сцену. Мы раньше думали, что балет – это сразу красиво. Пачки, свет, музыка. А потом пришли сюда, и оказалось, сначала нужно долго учиться просто стоять, держать спину, слушать свое тело. Каждый день одни и те же движения. Иногда кажется, что ничего не меняется. Бывают моменты, когда не получается, когда устаешь, когда хочется домой. И именно тогда начинаешь понимать, что балет – это не про быстрый результат. Мы много времени проводим здесь, иногда даже больше, чем дома. Этот зал знает нас разными, уставшими, смешными, серьезными. И со временем он становится чем-то большим, чем просто место для занятий. Говорят, что в балете все соревнуются. Да, мы тоже хотим быть лучше. Но если у кого-то получается, мы радуемся, потому что на сцене нельзя быть поодиночке. Мы – одно целое. И чтобы пройти этот путь, рядом с нами всегда есть человек, который помогает нам идти дальше. Наш педагог Елена Владимировна сначала казалась строгой, иногда даже слишком. А теперь мы знаем, она просто хочет, чтобы мы стали лучше. И каждый ее комментарий – это шаг вперед, не только в балете. Наверное, именно поэтому мы так ценим один момент, самый любимый момент, когда вдруг получается, когда тело запоминает, когда движение становится уверенным, когда музыка и ты – одно целое. И тогда все, что было до – станок, повторы, усталость – складывается в один танец, тот самый танец, который однажды увидят со сцены.